сстры достигли 2 воскресенья святого и великого поста. В этот воскресный день Святая Церковь вспоминает святителя Григория Палама. Святитель Григорій Палама жил в XIV веке, и его имя вспоминается потому что Он поставил чистоту учения о Божественном свете. И на протяжении истории церкви было много Ересей, которые учили неправильно о ипостаси Сына Божия, второй ипостаси Святой Единосущной Троицы, которые учили неправильно о Пресвятой Богородице, о Святых Иконах, о Святом Духе. И в 14 столетии появился один монах, который пришел из Италии, который учил неправильно о фаворском свете. Мы знаем из священного писания, что Спаситель преобразился перед своими учениками на горе Фавор. И в лицо его просияло как свет, а те, одежды сделали блистающимися, как величие не могут может выглядеть. И ученики, видя этот дивный божественный свет, упали как мертвые на землю. Диретик, пришедший из Италии по имени Варлаам, учил, что тот свет, который видели апостолы на фаворе, был тварным светом, то есть сотворенным на определенное время. Господь пришел на фавор, пришли апостолы с Ним, он сотворил, это свет показал, и а потом этот свет ушел в небедие. Святая Церковь учит о том, что свет является свойством, свойством Божества. Свойством Божественной сущности является то, что Бог есть свет, Бог есть любовь, Бог есть дух, Бог есть жизнь. И эти свойства вечного божества так же вечны, как и вечное божество. На первый взгляд, человек, который, может быть, не очень, живет не очень серьезной духовной жизнью, думает, какая разница, тварный, не тварный, свойство, не свойство божества. Ну, был свет, не стало света. Человек, который немножко знает, что такое духовная жизнь, но понимает, что имея неправильные понятия о Боге, Человек не может выстроить правильную свою жизнь на земле. Он не может выстроить свою жизнь в таком э, формате, в таком порядке, чтобы эта жизнь ему приносила э, мир, радость и даровала такое чувство, которое может испытывать только человек. Чувство счастья. Поэтому правильное учение Боли... Она дает человеку шанс правильно выстроить свои учения, свою жизнь по отношению к Богу и получить вот эти дарования Святого Духа, которые Господь готов отдать каждому человеку, но не каждый человек способен принять это в себя. Святитель Григорий Полома выступил против этого еретика, и своими писаниями, своими вступлениями, проповедями он... Его э, не служил его учение и научил православных, как правильно верить в Бога, как правильно понимать божественную природу. Святая, сегодня Святая Церковь вспоминает э, преподобных церкви и его печерский. Это огромный сон угоднику божий который э, узнали, что такое Божественный свет и которые стали жилищем Божественного Света. То есть, Божественная природа вседелась в их души в самом таком обильном э, образе. Э, в, в души каждого человека есть э, Божественная благодать, то есть, есть Бог. Но одно, в души одного человека если мы возьмем там душу и изобразим схематически, как ну, имеющий какой-то там плоскость, такой площадь, то э, четверть площади у одного человека отдается Богу. Там она чистый и божественный дух почивает в В остальное занято страстями, этими э, сорняками духовного э, происхождения. У другого человека половина свобода для божественной благодати, а вторая половина занята страстями. У святых угодников пещерских вся, вся душа полностью была освобождена от этого э, особняка духовного и была э, наполнена светом божественной благодати. Мы смотрим на житие преподобных и читаем э, как они угождали Богу, как они очищали свою душу, готовили для того, чтобы она стала местилищем невместимого Бога. И удивляемся их подвигу. Одни сдерживали этот дар через молчание, другие через послушание. Третьи были вратарниками, которые со смирением открывали врата, и выходящие из монастыря. Четвертые были экономами, там были гумены, настоятель монастыри были простые монахи, были затворники, которые затворяли пещеру и там проводили жизнь постоянной молитвы. Если бы не было у этих людей, вот этого Духа Божия в их душах, но там они бы не могли прожить и, наверное, недели, двух недель. В этой тьме, в этой ограниченности, в суровости. Но Бог, наполнявший их душу, давал им силу, и они себя там чувствовали как в раю. Мы порой окружены множеством удовольствий, достатков. Но не имея в себе этой полноты благодати, ощущаем какой-то недостаток, дискомфорт. Они чувствовали себя как в раю, потому они жили с Богом и в Боге. Каждый человек, когда читает святом, он всегда как-то по неволе себя начинает сравнивать. А что я? Вот в каком состоянии я нахожусь? И, наверное, все мы, кто тут находится, прочитав житие преподобных Печерских, мы видим, что мы очень далеко отстоим от их нечистоты, от их несвятости. И даже соразмеряясь своим человеческим умом, что я могу сделать, что я не могу сделать, мы видим, что у нас нет никаких шансов быть подобными этим преподобным Отцам. Но на самом деле каждый человек имеет шанс стать святым. Есть такой рассказ про одного человека, христианина, который пошел к одному мудрому старцу и задал ему такой вопрос, сказал, что вот я хочу обрести благодать. Но я вижу свои множества недостатков, немощи, слабости, пороков. Я вижу, что я ничего не могу сделать. Это, это квадрат может все из себя. Это надо жить, наверное, там тысячи лет на земле, чтобы это все почистить. И старец сказал ему такую историю. Он сказал, что у одного человека был сын. И отец говорит сыну, пойди на поле и пропали поле, там сорняки завелись, пропали, мы там хотим посеять что-то хорошее. И сын пошел на поле, посмотрел поле огромные, буряны, большие, густые, такие крепкие. Он там посмотрел и сказал себе, ну кто это может выплыть, это невозможно сделать. И он пал в линии. И от он лег на землю и заснул, потом спал, потом встал, потом опять спал. И так провел он некоторое время. И отец приходит на поле посмотреть, что сын сделал. И увидел, что сын лежит на земле, трава такая вылеженная там, где он лежал, спал. И говорит отец сыну, а почему ты ничего не помог? Он говорит, да что это может такое сделать? Это же невозможно человеку сделать. Отец ему говорит, сын, если бы ты каждый день выпалывал в такую площадь, которую ты занимаешь, когда лежишь на земле, то я, придя сюда, уже увидел бы определенный участок земли выполнен. Встань и делай понемногу каждый день. И сын встал, послушал отца, и начал каждый день понемногу полоть. И так через какое-то время, определенное время, он выполнил все поле. Так бывает уныние, или наши, наш, практичный ум, он не позволяет нам сделать доброе начало в очищении своей души. Иногда мы думаем, что для того, чтобы очистить себя, я должен совершить какой-то один великий подвиг. Вот там один пост 40 дней, ничего не есть, будет большой. Или сделать там несколько десятков тысяч поклонов. Или молит прочитать там несколько десятков тысяч. Но мы так собираемся, чтобы это сделать, но так и не, не получается у нас. И мы такие расслабленные, ничего не делаем, потому что мы не можем сделать такой большой подвиг. Очищение своей души совершается малыми подвигами, никем не замеченными, ничем никому неизвестными может быть. Но подвигом, это внутренняя борьба с собой. Это вот человек идет по дороге, он осуждает кого-то, увидел там пьяного, лежит в канале. И он маленький подвиг сделает, скажи, Господи, я его не осуждаю, я хуже от него. Он лежит, проспится, встанет, покается, а я... Посудил ее, я уже стал подобным ему, и я еще не покаялся, не покаялся. Приходит человек домой и с работы. Маленький подвиг жены. Не встречай его штыками укору, кору, и что ты такой всякой, ты ничего не делаешь, я вот тут работаю, и стираю, и мою, и готовлю, и детей воспитываю, а ты Плохо работаешь, мало зарабатываешь, пришел домой, сидишь, смотришь телевизор, эти упоры бесконечные. Удержи, жена, свой язык. Не говори, встреть его, скажи, ну, дорогой муж мой, ты устал, ты утомился, иди, сядь, я тебе немножко сейчас дам покушать, отдохни немножко. Вот это будет маленький подвиг, это, ну, который мы прополим немножко свою душу. Если муж хочет пороть свою душу. То не надо укорять жену, что ты не досадила, ты плохо сделала уборку, ты там э, плохо смотришь за детьми, ты плохо трудишься, и плохо на меня смотришь. Тоже воздержи себя. И может быть жена что-то сказала, а не сделала не так. Прости ей, скажи, что спасибо тебе, ты все хорошо сделал, все нормально, все хорошо. Вот это такой маленький подвиг, который каждый день человек должен совершать для того, и этим подвигом потихоньку очищать свою душу от злобы, от ненависти, от гнева, от тех сорняков, которые у нас растут. Если мы не можем совершить большие молитвы, мы ждем, когда у нас будет время, и станем, мы возьмем молитву слов, и станем Святой Богом и будем молиться, как Святой Василий. Стал на молитву, солнце светило в затылок, окончил молитву, солнце светило в лицо. Мы так и никогда этого не сделаем. Возьми молитвослов и стань на две минуты, три минуты, и почитай немножко. Нужно читать Священное Писание, у нас нет времени. Возьми, прочитай три стиха, четыре стиха из Евангелия и столько же стихов из Псалтирии, это займет две-три минуты в жизни, оно ничего не значит. Вот это понемножку, если будем себя питать вот этим Словом Божиим, оно будет смирять нашу душу, будет просвещать ее. И мы будем э, потихоньку выпалывать свою душу. И, может быть, мы не достигнем меры преподобных отцов печерских, но каждый достигнет той меры святости, которая будет достаточно для того, чтобы, быть, чтобы иметь в себе твердую надежду на спасение жизни вечной, которую Господь уготовил всем любящим Его и почитающим Его святое имя. Отца и Сына и Святого Духа, вовеки веков. Аминь.